Мне что-то неуютно в этом мире большой любви. Здесь ежедневно кто-то себе пускает кровь. О чем говорят либеральные наши вожди? Большая любовь, всеобщая большая любовь. Мне говорят, что я должен любить всех вокруг. Но как любить мне того, кто мне враг, а не друг? Я мог бы их полюбить, но не хочу, ведь сердце чувствует боль. Но большая любовь, да славится большая любовь. Мне втирают, мы все перед Богом равны, перед небом нет виноватых, все поголовно правы. Что с того, что он вор, что в руках его автомат, ведь он тоже имеет Христа. Он тоже наш истинный брат. Тогда будет благословен мой сосед-педофил. Господи, дай ему долгих лет, побольше здоровья и сил. Но уж нет. Вот мой кулак, и мне не нужно слов про большую любовь, большую слепую любовь. А у меня есть знакомый, он такой же, как я. Но только в этом вопросе между нами стена. Он говорит, так нельзя, ведь ты Божий раб, а не какой-то злодей. Посмотрим, что ты запоешь, когда будут насиловать наших детей. То, о чем мне страшно сказать, мне не страшно спеть. Есть два варианта. Надрываясь кричать, скрипя зубами терпеть. Все это было однажды. И все повторится опять, когда сердце кричало «не надо», а большая любовь говорила «распять». Мне что-то неуютно в этом мире большой любви. Здесь ежедневно кто-то мне пускает кровь. О чем молчат либеральные наши мозги? Большая, большая любовь, тупая, большая любовь.